Сейчас расскажу вам про таких потенциальных заказчиков. Возможно, вы себя узнаете. Знаете, есть такие заказчики, они набирают тебя, либо делают запрос, и говорят, пришлите нам информацию на WhatsApp, на почту, я не знаю, на все пришлите. И, значит, оставляют номер телефона. И в этот период, например, дом стоит там 2 миллиона рублей. Идет время, ты им пишешь, там, узнаешь, трубку не берут, WhatsApp не читают. Через некоторое время дом стоит, начинает там 2 миллиона 200. Да. И они тут появляются. И говорят, вы знаете, а вот вы же нам ничего не прислали, а мы же по 2 миллиона хотели дом-то, мы хотим его купить. Конечно, вы хотите его купить, но теперь он стоит 2 200.